минутные где-то примерно так вот ролики можно будет сделать по поводу вот этих вот наших храмов. Ну вот, Дранда у меня есть, Нук у меня есть, вот. Ну и по другим храмам тоже. В Новый Афон, Новоафонский, ну, с монастырем понятное дело. Можно снять по поводу храма, который вот внизу, на реке Псырцха. Вот там можно снять. Я думаю, этот вопрос тоже можно решить. Вот. Так, кто-то к нам просится. Псны 90 к нам просится. Привет, Денис, привет. Добрый. Делаешь шпаку. Я фотобрать хочу. Здесь сижу, у меня тут открыт монтаж видео. Я не мешаю? Не говори. Как у тебя дела? Ну, видео все отслеживаем, все лайкаем, комментарии делаем. Побольше бы комментариев, конечно. Но... Денис, у меня идея вот такая вот. Ты преподаешь, вы преподаете в... Давай, когда ты будешь обращаться на ты. Хорошо. В университете преподаешь Нет. отношения? Может, студентов как-то подключить, молодых ребят, кто как умеет вот эти видеоролики делать в историческом факультете, не знаю, у меня вот эта идея фикс. Не, ну слушай, это же нет, ролики, понимаешь, они же должны там время свое потратить, что-то поехать, снять, сделать, это же тоже занимает время. Но они молодые, тем более историей занимаются, если кто-то из нас, любителей, напишет, что-то неправильно может написать. Они знаешь, как бы уже в теме и ты знаешь, позволяют им свободное время, те, думаю. которые там учатся, если бы все увлекались в историю, был бы другой вопрос. А этот Малхаз, он к науке какое-то отношение имеет? Конечно, никакое. Иначе бы не нес бы такую ахинею. Да, Да. понятно. Ты знаешь, что он сказал? Он якобы, я сейчас рассказываю вот ответы, когда сижу, делаю, он якобы процитировал Эвля Челеби. И тот будто бы сказал, что этот народ, в кавычках он написал Апсуа, отличается от соседних абхазов. Хотя на самом деле такой фразы у Эвли Челеби вообще нет. Это выдумка полностью. Так что... Пусть он скажет, как он границы определил с Риони, допустим. Он с Риони же определял? Да, кстати, да, он же писал, что страна Абазистан или Абаза начинается, то есть северный берег, да, она находится, вот, значит, граница между Абхазией и Мингрель проходит по реке Фаша, он писал. Ну пусть он это объяснит нам. Вообще, ты знаешь, например, у меня есть ответ, почему он так написал. Ну, Анчабадзе тоже что-то, какие-то противоречия, говорил Анчабадзе тоже. Да, Анчабадзе писал по поводу противоречия, но сегодня я же занимаюсь этим периодом. Я сегодня точно знаю ответ на этот вопрос. Я пока говорить не буду. Я пока ничего говорить не буду, это в моей работе. Хорошо. Это в моей научной работе, сейчас не могу всех деталей тут раскрывать. Выпущу, я, даст Бог, планирую в этом году защититься, а к будущему году будет уже готова, если даст Бог, моя работа уже к изданию. Ждем с нетерпением. У меня есть ответ на вопрос по поводу Фаши. Вот. Так что пускай Малхаз объяснит, откуда, почему Фаша, почему он считал, что, понимаешь, один вопрос, когда человек не был, да, мы же прекрасно понимаем, вот даже, давай для примера тебе скажу, на канале Дэйв он выпустил видеоролик, где он привел выборочно карты 18 века, и он там говорит такую смешную фразу, мол, значит, даже в 18 веке, мол, Сухум принадлежал, мол, Мингрели. Представляешь? Ну, это же бред полный. Это же полный бред на самом деле. Ну, да. И вот. Ну, картографы же сами же никогда не были в Абхазии. По крайней мере, я скажу, до 19 века картографов не было в Абхазии. И многие зарубежные картографы, они на самом деле допускали ошибки, прочее. Там есть свое объяснение всему этому. Меня даже удивило, что он карту Вахушти, он реконструировал политическую ситуацию 13-14 века, выдал как за 18 век. Вот. Там много таких нюансов, в общем.
Ну, Вот. судя по его физиономии, он это сам даже тоже не написал, даже ту ложь, которую он озвучивает, это не его идея. Ты кого имеешь в виду? Дэйва? Нет, Малхаза или как его зовут, вот это вот. Не, ну с Махазом все понятно, слушай. Несет какую-то ахинею, он там пытается что-то зацепиться, там какой-то мне ответ сделать. У меня особенно, знаешь, меня рассмешила его попытка ответить по поводу Джованни де Лука. Я же, понимаешь, как, я же тоже не всегда, не до конца же все цитирую, потому что всю цитату делать, ну, ты же понимаешь, надо все цитировать. Например, Джованни де Лука говорит, что у них в этой стране нет городов. Но ясное дело, что в Абхазии были города. Например, он говорит о том, что страна в 150 миль. То есть это территория Гагр, Ицунда, Сухум, Сочи. То есть вся вот эта территория. Просто с точки зрения европейца, вот ты представляешь, что европеец в 17 веке приезжает на Кавказ и видит, условно говоря, наши города. Но они же сравниваются с своими городами, правда? Да, правильно, я Ты понял. же не можешь сравнить город Сухум 17 века Венеция с Генуей. с Римом, да, и с Генуей. Например, вот, кстати, там он говорит, что да, они живут там в горах. Кстати, например, у Эвли Челеби тоже написано, что мигрелы живут в горах, но что в этом плане они схожи с абхазами, с черкесами. Вот. Там есть такая фраза у него. Понимаешь? Я Я понял. тоже сейчас могу зацепиться за эту фразу, да, и это вывернуть так, как я захочу, правда? Но я-то себе такие вещи не позволяю, потому что я же понимаю, что он встретил, он же шел по горной территории, встретил горных мигрелов, да, и он говорит, что вот они живут тоже типа в горах. Вот. Поэтому даже тот же Кутаиси в 17 веке, да, для европейцев это не был городом. Это просто было поселение. Потому что ну, в их понимании город, понимаешь, это Рим, это Генуя, это Париж. Но мы же понимаем, что это крупные города, там, где жили там, сотни тысяч людей. Вот. Ну, в те далекие времена. Поэтому, конечно же, понимаешь, когда люди абсолютно не разбираются в истории, они в этой сфере не понимают, они не понимают историографию. Они не понимают контекст. Когда тот или иной автор с рубежа приезжает, они не понимают контекст. Или, например, когда на Кавказ приезжали миссионеры, католические миссионеры, да, там в Абхазию приезжали, в Мигрелю приезжали, особенно мигрелов, они их ужасно описывали, понимаешь? Они говорят, что они не умеют не писать, они не умеют «Отче наш» молитву, что они не знают, что они там чуть ли не язычники, понимаешь? То есть со своей О колокольни... том, как они в шее искали, вообще говорить не будем. Там не только это было. Знаешь, я просто сейчас сделал выборку кое-каких материалов по Абхазии и Мингрелии и собираюсь отправить на перевод. Вот. Там много чего интересного на самом деле, что-то я уже читал. Вот. Поэтому они, понимаешь, много таких вещей писали. И поэтому люди, которые абсолютно... Понимаешь, одно дело, когда человек не разбирается в истории, а другой вопрос, когда человек преднамеренно фальсифицирует историю Абхазии. Вот. Поэтому, конечно... Денис, жалко то время, что тебе нужно тратить на все эти опровержения, фейки откровенные. Но с другой стороны, кто-то просветится, кто не знал, узнает новое. Ну, знаешь, по большому счету, я же это больше делаю для наших, если честно. Нет, кроме наших тоже посторонние, с других Это регионов. сейчас, да, понятно, но да, это занимает время, это правда действительно. Я вот сегодня сделал один видеоролик, сейчас готовлю второй ролик, хочу попозже его выпущу. Не попозже, а выпущу сегодня ночью. Вот. Я сейчас просто долго в эфире сидеть не буду, потому что мне надо его заканчивать. Это короткий видеоролик, буквально на 2 минуты, наверное, примерно, 2,5, пускай будет максимум, больше не будет. Вот. Поэтому, понимаешь, там вообще очень много таких моментов, очень много. Что касается по поводу Дэйв, он так лжет, Вот, поверь мне, его опровергнуть это не такая большая проблема, просто это надо, это, понимаешь, это я уже, наверное, не здесь в ТикТоке буду это делать, я буду это делать, скорее всего, в Ютубе, потому что мне нужен более такой формат, более другой, вот, а не то, что здесь. Вот, так что это тоже будет, но попозже, потому что у меня буквально время до понедельника, я потом, у меня заканчиваются, будем так говорить, мои выходные, вот, поэтому у меня же потом особо времени не будет, к сожалению. Денис, вот фамилия Аубла,
много, есть споры, что они убыхи, хотя Иналы поговорил, что это абхазские князья. Там очень интересная фамилия, вообще уникальная. Я видел даже мхаджиры, убыхи, говорю, в Турции, которые, они называли себя абхазами. Вот ты что знаешь вот на этот Понимаешь, в счет? чем дело? Когда мы говорим, понимаешь, мы же должны понимать контекст. Мы же должны понимать немножко, понимаешь, одно дело, ты читаешь источники, другое дело, но мы же все люди взрослые, и ты, кроме того, что, понимаешь, когда ты занимаешься историей, то, кроме того, что читаешь там по истории Абхазии, надо читать какие-то другую литературу еще. Я тебе скажу, дело в том, что на территории от реки Хоста до Сочи там смешанно жили убыхи с абхазами. Понимаешь, в чем дело? Какая-то часть убыхов стали абхазами. Какая-то часть абхазов стали убыхами. То есть они так как жили в перемешку, то есть они взаимоассимилировались. Ты знаешь, это как наподобие с мразоанцами. Мы же прекрасно понимаем, что какая-то часть абхазов, мразоанцев стали мигрелами. Какая-то часть мигрелов, мразоанцев стали абхазами. Вот в чем дело. Поэтому, когда мы говорим о том, что убыхи себя считают абхазами, тут вопрос. Не-не, вопрос не в этом был, да, просто про Убла, я что читал, мне так интересно было именно эта фамилия. Там очень много и пословиц, связанных с этой фамилией, и как они себя вели, как детей воспитывали, даже там уникальные какие-то случаи у них Да. были. Может быть, не, действительно, это может быть абхазы, которые жили среди убыхов. Или, может быть, это были убыхи, которые среди абхазов жили, ассимилировались. Понимаешь, это может быть все что угодно. Поэтому, Это не важно, для меня это не важно, все равно это наши все. ну, в любом случае, да, в любом случае. А так, в целом, мы же понимаем контекст. Поэтому сегодня, понимаешь, всегда есть контактная зона. Вот у любого народа есть контактная зона. Вот сейчас, ты знаешь, я когда работал с определенными людьми, которые там в Ростовской области, да, или там, скажем, вот на Кубани, там, да, они говорят, а мы балакаем. А я не мог понять, что такое балакать. Я просто не мог понять, что они имеют в виду под этим. Потом они мне объяснили, что это смесь типа у русского с украинским. Понимаешь? Вот. Ага. Вот это здесь тоже то самое было, да, то есть убыхи какие-то наши слова перенимали, мы какие-то слова их перенимали, мы взаимоассимилировались. Или вот давай возьмем Чемчирскую Абхазию. Мы же все знаем прекрасно о том, что, например, мигрелы что-то у нас переняли, мы что-то у мигрелов переняли. Это нормальное явление, когда соседние народы что-то берут и как бы вообще это такое явление, которое характерно для всех народов, так что в этом плане мы не исключение, конечно же. Я понял. Понятно. Так что так. А эти что перевел ты, Денис, вот готики, на язык готики, что-то ты, информация какая-то была? Но я Удалось это что-то всё? перевел, что-то еще нет. Нужны деньги. Я понял. А что перевел, озвучить что-то интересное или пока рано? Но то, что я перевел, я его использую в своем материале. Я же не могу сейчас тут все говорить. Ага, все. Понимаешь, есть же, понимаешь, я закончил Интерес свою надо работу. подпитать, я понял. Да, и, понимаешь, нет, тут дело не в этом. Просто я закончил свою работу, я не могу материалы выдать в интернет. Это Ага. недопустимо. Во-первых, есть такие источники, которые еще никто никогда не переводил. Там и по Грузии есть материал, там и по Мингреле есть материал, и по черкесам есть материал, и про абхазов. Я же только про одних абхазов переводил. Вот. Потому что мне же нужно понимание истории соседних народов. Я не могу так взять и выкладывать материалы, потому что это недопустимо. Я должен защититься. Это мои материалы, я так не могу поступить. Я понял, Денис. Вот у меня, знаешь, такой вопрос, Денис. Вот эти источники турецкие, там, не знаю, в Ватикане, да, наверняка что-то лежит, там огромная библиотека. Они доступны нашим ученым или Слушай, я это тебе не так так скажу. легко? Если, Было бы если даже желание, они приедут туда. было бы желание, все возможно. Как, Денис, еще раз? Было бы желание, все возможно. Это отличная новость. Ну, слушай, в Европе, я тебе хочу сказать, сегодня в Европе буквально оцифровывают все и вся выкладывают в архив в электронный. Копайся, кто им мешает. Интересно. Просто я понимаю, что просто надо знать язык немножко. И надо знать, где копаться. И потом, это же так-то легко. Понимаешь, в чем проблема? Дело в том, что, вот я тебе скажу,
Я так искал атласом информацию, что ты понимал, я месяцами сидел, копался в этом электронном архиве, месяцами сидел. И ясное дело, что я не все посмотрел. Это, это невозможно, там архив, большой архив электронный. И я примерно знал, где есть информация по поводу Кавказа, я там искал. То есть и вот там есть определенный раздел, материалы по Кавказу, и там ты по-любому про Абхазию, там, не только про Абхазию, там, про Черкесов, про Грузию, про Мигрелию, там, и так далее, есть информация. Просто, во-первых, надо немножко язык знать, и, во-вторых, надо копаться, это надо время, должен сидеть целыми днями, вот день и ночь, копаться, листать в этот электронный архив, это большая работа. Это же так-то Денис, легко. Понимаешь, ещё- вот некоторым, знаешь, вот как там грузины сидят, там какие-то в виде там делают. Слушай, если серьезно, это же действительно очень серьезная научная работа. И поэтому, когда люди вот так легкомысленно к этому относятся, это просто вызывает улыбку. да, многие этого не понимают, к сожалению. Денис, а вот насчет абхазских царей, может быть утаяна в Грузии информация, источники какие-то, те, которые мы не знаем? Может быть такое? Конечно, есть их огромное количество. Истамзе, Апсны, ты же ненавидишь турков. Зачем их не материалы? Слушайте, вы вообще с головой не думаете, я так понимаю. Послушайте, откуда вы это берете? У вас какие-то проблемы с психикой? Вы знаете, что меня удивляет? Грузины что-то выдумывают, они это мне приписывают, потом они это мне предъявляют. Вы вообще там головой ударились, я так понимаю. Что я изначально кого-то ненавижу? Каких-то турков, или там грузин, мигрел, я там знаю, русских, армян. Чего вы это взяли? Вы это что, услышали с моих уст? Или я что, где-то об этом я громко сказал, что я там тех ненавижу, этих ненавижу. Такой человек, что я не отношусь к любому народу негативно. В каждом народе хватает своих дураков, ясное дело, да? Вот. Но нельзя говорить, что я ненавижу турков, я ненавижу там каких-то там еще кого-то. Так нельзя говорить, это просто неправильно. И почему я тоже вообще ненавидеть? Я просто не могу понять, что мне турки сделали. Денис, они свои болезни на других вот выкладывают, думают, Нет, что ты знаешь, зараза пошла такая от них. реально люди неадекватные. Вот там мне так в комментариях пишут о том, что понимаешь ли, когда-то у меня был небольшой тут инцидент, сам знаешь, да, эту историю. Якобы там кто-то меня куда-то там вызвал, что якобы кто-то меня за это поругал. Послушайте, мне кажется, люди спят и во сне какую-то фантастику видят. Они просыпаются, это воспринимают как за реальность. Вы неадекватные. Меня никто... Во-первых, слушай, что касается по поводу моего мнения по истории, послушайте меня сюда. Я сам занимаюсь историей давно. У меня очень много архивных материалов. Кто-то что-то хочет мне сказать, пускай ко мне подходит, я объясню, где что и как есть. Это во-первых. Во-вторых, никто ко мне не подходил, и никакого разговора у меня не было. Это во-вторых. Запомните это раз и навсегда. И в-третьих, я Денис, нигде никогда не говорю, что я только ненавижу. Не выдумывайте всякие глупости, не приписывайте их мне, пожалуйста. Денис, Если у ты вас зря тратишь время на них вот сейчас. да, Они идите, да, всем идите, одноклеточным ответить психиатром. невозможно. Вот тут пишут, что как им ответишь, с ума сойдешь так. Знаешь, вот люди, это не Вебер написал. Понимаешь, вот люди выдумывают какую-то фантастику. Я же говорю, у людей явно проблемы с психикой, знаете, это не ко мне, идите к психиатру. Он вам поможет. Я вот так тоже вспылил сегодня. Зашел на какой-то русский, наверное, скорее всего, этот стрим. И с грузином вцепился, и армянин там один. А что у вас за религия, традиционная религия? Я им объясняю, а это не религия. Я же говорю, слушайте, я вашу религию не говорю, что она плохая или хорошая. Почему вы мне говорите, что моя религия неправильная или правильная? Люди вот странные очень. Это же фанатизм. Я вообще же как, абхазы же не любят, да, вообще фанатизм в религии. Но есть такие фанатики и неадекватные. Что теперь с ними делать? Так я им, Ну, Денис, я им объяснил, вот сейчас, говорит, будут абхазцы, один буддист, другой мусульманин, другой христианин, третий язычник будет. Я говорю, они, сидя за столом, никогда не поссорятся за религию. Говорит, у нас такого нету. Говорю, я им объясняю, они этого не понимают. Нет, так не может быть. Вот ты чего не понимаешь,
ты не поймешь никогда в жизни, потому что у них по-другому. Вообще, знаешь, почему так происходит? Я тебе хочу сказать, что на самом деле, вот, даже в Абхазии тоже имеет место быть, да, непонимание каких-то вещей. Но за А, религию нет. Это, да, это понятное дело, то, что ты по поводу религии говоришь, это действительно так. Я тут сейчас о другом говорю. Вообще, мое мнение, люди должны ездить в другие страны, ездить к другим народам, изучать, познавать, понимать какие-то вещи. Ты знаешь, я когда стал часто выезжать, да, с территории Абхазии, я какие-то вещи для себя, ну как бы я понял, что это не вот так, это вот так. Понимаешь? Ездил по станицам русским, я на какие-то вещи, да, я по-другому посмотрел. Понимаешь, нельзя по себе судить других людей и народы. Часто люди этого не понимая, на самом деле по себе судят. Но так нельзя. Понимаешь, вот для нас даже какая-то традиция, культура. Я не знаю, скажем, вот какая-то традиция, там, не знаю, каких-то африканцев или там народов, там, я не знаю, там, Юго-Восточной Азии, для нас это может быть дикость. Для них это норма. Может быть, наша традиция тоже для кого-то это дикость. Но для нас это норма. Понимаешь? Эти же вещи элементарные, их же надо понимать. Но чтобы их понимать, наверное, нужно куда-то ездить. Чтобы это понимать, нужно какие-то вещи читать, образовываться. Извини, иногда человек необразованный, и дальше Сочи ничего не видел. Вот возникают такие, знаешь, неправильное понимание других народов и так далее. Поэтому, понимаешь, они как бы судят по себе, поэтому им кажется, что они не понимают, что может быть в мире по-другому. Вот, так что. Денис, каждый хочет, человек, вот знаешь, вот это нехорошая человеческая черта, быть лучше другого. Вот я лучше и все. А Ты ты, у знаешь, тебя в этом, а в неправильно. этом нет ничего плохого. Лучше другого? Да. Ну как, Тут моя религия лучше, моя история лучше, моя культура лучше. А у меня Пушкин, Достоевский или там, не знаю, кто этот, нет, это Дзержинский, понятно. там, Шекспир еще, там, Дюма. Я сейчас не про Достоевского, не про... Да, я сейчас не про это. Я вообще говорю, стараться быть лучше кого-то, это неплохая черта. Я не за это сказал. Другое дело, что ты должен уважать другое. Вот и все. Ты понимаешь, я вот поехал в Петербург, я в этом году путешествовал там. Я был приглашен, Красивый город, говорят. а? Красивый город, говорят. Ты там бывал? Нет, нет, говорят, говорю, говорят. Да, ты знаешь, я был поражен увиденным. Я тебе хочу сказать. Я туда поехал, я был приглашен на поездку. Эта поездка мне обошлась в очень демократическую цену. Вот. 4 дня, ну, поехать, приехать, 4 дня пребывания там, все экскурсии под ключ. В общем, мне обошлось в 26 тысяч всего лишь. Ну, нормально, нормально. Да. Ну, чтобы ты понимал, если ты едешь самостоятельно, там надо иметь минимум 100 тысяч. Минимум. В Эрмитаже был, Денис? В Эрмитаже. А? Я В был, да, Эрмитаже. конечно был, конечно. А Это раз а эта монета там Баграта второго была на тот момент? Я его не видел, потому что там он огромный, там невозможно все посетить, увидеть, просто невозможно. Понимаешь, тем более там был 4 дня, у меня кроме Эрмитажа я должен был посетить, значит, развод Мостову ночью, в час ночи я смотрел. Потом я побывал на Казанском соборе, Абхазии побывал. Я выстоял очереди, чтобы приложиться к Казанской иконе Божьей Матери 18 века. Вот. То есть у меня было всего лишь 4 дня, и поэтому все, конечно, ты не успеешь увидеть. А Эрмитаж, я не знаю, в Эрмитаже, я не знаю, там месяцами надо ходить, чтобы это все увидеть. Это же просто невозможно, там гигантская коллекция всего. Вот. Поэтому, ты понимаешь, я вот когда поехал, да, ну, я когда увидел все это, я просто был поражен увиденным. Понимаешь, поэтому, когда это же тоже, понимаешь, Петр Первый, он же стремился тоже, да, там, вывести страну, да, там, в Европу. Да, он приглашал, там, этот Растрелли, там, это строил, значит, эти здания. Понимаешь, там, Монсеррат, да, Монферрат, его имя уже забыл. Я был поражен, например, Исаакиевским собором. Чтобы ты понимал, вот мы тут говорим, да, в Абхазии храмы, там, в Грузии, в Армении. Но когда я зашел в Исаакиевский собор, ребята, я был поражен увиденным. И я просто не мог оторвать глаз от этого собора. Я когда вышел снаружи, я так стал, я доходил несколько раз, чтобы на него посмотреть просто, понимаете, своими глазами. Потому что это что-то величественное. Это просто что-то
ну, несравнимое, понимаете? Вот. Поэтому, поэтому когда мы говорим, что да, там вот они там не воспринимают, ну, это все от необразованности, от непонимания многих вещей. А так, ты знаешь, быть лучше кого-то это неплохая черта. Главное, Не, я не за это говорил, Денис, я не за это. Я говорил за то, что я лучше тебя, ты это, об этом знай. Вот за что я говорил. Я лучше тебя, ты знай об этом. Вот это, об этой части человеческого характера я говорил. Вот что я лучше тебя, это неправильно, конечно. А стремиться к хорошему, к лучшему, это однозначно надо, конечно. Добрый вечер. Вам всем здравствуйте. Добрый. Добрый. Ты видел, да, уже сколько грузин на твою, в тот раз то, что ты выставил по поводу истории, сейчас я не такой историк, как ты, вот, но пытаются уже обсмеивать там и т.т. и т.п. Видел, наверное, видео, Драгу, не Драгу. Ты Ну, понимаешь? кстати, красивый доспех. Я к этому с юмором отношусь так, что... И до дерева достучишься, ну вот если постучишь, а до них не достучишься, ну... Ну, я это не Я для не них знаю, делаю, как если честно. ты им еще пытаешься вот это все в культурной форме рассказать, ну, с ними бесполезно диалог вести. Есть вообще не вопрос адекватные люди, но их единицы. Основная масса, ну, настроена как бы что ни было враждебно во всем смысле. Даже во время войны зашли в Сухум, они начали жечь какие-то памятники, уничтожать, ну, чтобы следа не осталось. Да, конечно. Ну, что касается некоторых блогеров из Грузии здесь в ТикТоке, я честно скажу, что я не собираюсь с ними вести никакой диалог. Я не хожу к ним на стримы. Есть блогеры, которые совершенно глупые, и вести с ними диалог я никакого желания не имею. Вот. И то, что если я какие-то видео делаю, я это делаю в основном только для наших. В первую очередь это для наших. Это не для грузин. В первую очередь. Чтобы просто никто не думал, что я тут сижу и это делаю ради грузин. Ничего подобного. Это делаю для наших, чтобы наши понимали, что есть что. Потому что некоторые на такие видео смотрят, они потом не понимают, не знают, что ответить. Они не понимают как контекст многих вещей. И поэтому и там могут, знаешь, мне прислали кто-то видео, я говорю, перебиваю, извини, мне прислали это видео в этих доспехах, где я, ты знаешь, я над этим посмеялся, ну и пошел дальше. Если кто-то думает, что меня это обижает или оскорбляет, люди глубоко ошибаются, кстати. Вот. А я человек, который могу относиться к себе с юмором, это нормально, это во-первых. А во-вторых, я же понимаю, что они это делают от бессилия. Ты Ну, понимаешь, тоже правильно. я, например, никогда не буду сидеть и страдать вот такой фигней, потому что это глупо. Понимаешь, ты делаешь ответ достойно, сознанием, или лучше промолчать. А вот такие вот глупости делать, ну, слушай, это просто показывает их слабость. Просто они не понимают этого. Со стороны это Не знаешь, что нравится в тебе, то, что ты вот сейчас сказал, ты говоришь, я отношусь к ним с юмором. Вот когда я вступаю с ними в какую-то полемику, да, я пытаюсь их троллить, подкалывать, ну что мне с ним орать, как 24 часа, тоже подкалываю, смеюсь, ну все правильно, на них нервы не стоит тратить, и серьезно их воспринимать не стоит. Согласен с тобой. Господи. Ozgıt kunemara, aman aman Mehmet kunem, morretnemara. Еще один сгана хлеба, короче, который в 89-м году сбежал в Грузию, находился за скотиной. Еще один больной человек. Все правильно. Ты знаешь, просто сегодня, знаешь, в интернет доступ получили все, адекватные и неадекватные. И вот это вот пример этого. Ну, они прям все там подкинулись на твое вот это высказывание тогда, что ты говорил. Насчет? Ну вот по поводу Абхазии, вот там что-то с каким-то блогером вроде ты должен был по ТикТоку или что-то там общение вести насчет чего-то, насчет Абхазии, там, надписи, если я не ошибаюсь. Добрый. Слушай, это было вот в прошлом, что ли, году, они привели какого-то там, я не знаю, он историк, бедный, его там, ты знаешь, мне даже жалко стало, а то насчет свет вырубали как-то, связь была какая-то плохая.
Он, бедный, пришел, что-то он там пытался говорить, если честно, ну, видно, знаешь, человек, понимаешь, одно дело, когда, вот люди должны одну вещь понять, очень простую. Человек закончил исторический факультет, но не занят в этой сфере. Все, ты отстал уже от науки исторической, это однозначно. То есть, это же как в любой профессии. Вот если ты там математика закончил, да, ты просто должен пойти по этой линии, да. Потому что любая наука, она всегда развивается, идет вперед. Историческая наука же тоже не стоит же на месте, правда? Сегодня очень много новых открытий, много новой информации. И другое дело, да, ты, будучи закончил там истфак, и ты этой темой занимаешься постоянно. И я вам хочу сказать, на своем примере, что когда у меня был период, когда какое-то время не занимался историей, ну, был занят своими делами, я какие-то вещи уже начинал забывать, или от каких-то вещей начинал отставать. Я почему, например, вот, покупаю много новых книг там по истории, да, там не только по истории, там, как там, в Абхазии, там какие-то книги, там, скажем, по истории Армении, истории Ирана. Есть какие-то новые открытия, есть какая-то новая информация. Археологи сегодня многие вещи изучают, да, там ДНК и прочее, прочее. Поэтому, не знаю, это был единственный случай, да, ко мне в фильм действительно пришел человек, который закончил историю, но он, я так понял, что он не работает по этой теме. Это единственный случай. Послушай, вот извини, что перебиваю. Я не знаю, видел ты это или нет. Вот сейчас по ТикТоку, по интернету туристы приехали, или кто там, ну, я так понял, с России, открыли какую-то пещеру, спускались на протяжении там чуть ли не 3 километров вниз. Ты что-нибудь об этом слышал? Монеты Я знаю об этой пещере. Это реально? Это крымские спелеологи, они спустились в пещеру Зоу. Там монеты какие-то, что-то нашли. Они спустились в пещеру Зоу, они измерили глубину. У нас же две пещеры самые глубочайшие в мире находятся в Абхазии. Да. Там они как раз соревновались, какая пещера глубже, Зоу или Аджиматыша. Да, то, что называют Веревкин и Веревкина. Значит, в итоге выяснилось, что все-таки самая глубокая пещера в мире, Зоу называется, правильно по-абхазски говорить, глубина 2244 метра. Не, он за другой спрашивал, Денис. Слушай, а вот там, говорят, спустились в эту пещеру, типа удивились, решились закрыть ее, что-то, ну, никому запечатать, что-то. Но не стоит верить, всяко в интернете говорят, это неправда. Денис, Зоупсов Ульяна говорит. Зуб. Зуб, да? Мое Зоу и Тыша. Его. Там что-то. Их захватили, да. Их захватили. Раньше, там же раньше жили вот эти садзы жили, и там, кстати, в горах тоже бомбяшки, как что Пагуанхона, видно, на Авида. Да. Вот. Зоашха, Зоишха, и Зоитыша, это кроме Воронега, и Цхыша Зоу, а где как за что? Есть подобат вверху. Убрях чего Зоу, Ажук не рухлон Зоу отстыкнаха. Я даже небольшой фрагмент этого видео нашел, выставил у себя на странице, если интересно, так можешь посмотреть. Ты, наверное, это уже видел. Видел, наверное, я вообще заметил, что если я встречал тоже какие-то такие видеоролики, как это связано с Абхазией, но это не Абхазия. Так что не стоит. Я тут даже, у меня даже один раз была история, мне человек прислал ссылку на один ролик в ТикТоке и в Инстаграме. Он говорит: Денис, а где вот эта территория? Где ты был в Абхазии? Так красиво. Я открываю, смотрю, это не Абхазия. Я вам, кстати, что вы знали, в Инстаграме есть страница, которая выдает кое-какие места за рубежом, как за Абхазию. И это людей будет в заблуждение. Я не знаю, что целью это делается, правда. Не понимаю мотива этого человека. Но такие вещи не представляют. Вообще, в интернете же вы понимаете, что надо быть аккуратнее. Тут много чего выкладывают, глупостей. Особенно с появлением, как называется этот, значит, ИИ, да? Искусственного интеллекта. Ты знаешь, когда такие видео присылают, смотришь, ну, вроде как вот реальное видео, да?
А потом выясняется, что это на самом деле искусственный интеллект. Добрый вечер. Добрый вечер, Варламов напишите. Добрый вечер. Так что вот так вот. А все Понятно. Не, ну приятно смотреть твои ролики на самом деле, когда ты вот знаешь, о чем с ним спорить, и исторически ты подкован, поэтому приятно, что ты культурно это доносишь, без ругани, без мата и так далее и тому подобное. Мне спасибо. хотелось Я бы, просто чтобы ты вижу, что продолжил ругаться. в таком же духе, чтобы ты продолжил, очень хочется, потому что, ну, мало таких ребят. У нас все в основном горячие ребята, и с утра до ночи вспоминать их подногодные, я думаю, это бессмысленно, полностью бессмысленно. Ну, Конечно, Курбанчик, ты не согласен? Я с тобой согласен, не стоит на них тратить нервы. Если можете, тролльте их, а вот это орать, да, они наоборот кайфуют, когда наши нервничают и орут. Даже я скажу так, больше они специально это делают. Слушайте, в конце концов нервы дороже. Ну, Конечно, само собой. просто момент Вот надо вообще, понять. Я вот перед вообще тем, как... Курбанчик, Да, говорим. Курбанчик, видя Дениса ролики, да, ну, мне хотелось, что вот представлять себе, что вот оно наше лицо, понимаешь, жопу желательно прикрыть, я извиняюсь за выражение, конечно. Вот эти Но он ругани, он маты, историк, короче, да. бесконечно. Ну Он- да, это приятно, брат. Он Это по факту приятно, может мой брат. какие-то вещи говорит. Конечно, Допустим, конечно. допустим, я с ними захожу, я тоже, ну, нет, бывает, что когда иногда тоже цепляюсь, но большинство я стараюсь их подкалывать, троллить, смеяться, но смысл с ними на серьезную говорить. Все равно они будут толдычить одно и то же, ничего не поменяется. Я захожу посмеяться с них чуть-чуть, да, вот сейчас перед тем, как я к вам зашел, я был в одном грузинском стриме, зашла женщина, грузинка, орать так начала, короче. Где-то она меня видела. Я говорю, Гого, моя ты золотая, кричу. Такой голос у тебя, милый. А так кричишь, кричу. Что с тобой, кто тебя обидел? Абхазий стадион, Гагра, короче. Так орала, я говорю, моя золотая, кричу. Какая ты, кричу. Страстная женщина, горячая. И они меня выкинули, понимаешь? Ну, смысл сраться, а тем более с женщинами. Я тоже не Вы люблю. По знаете, поводу вот этих историй, их некоторые женщины, это вообще отдельная тема, я могу сказать. я ж угоза, рыншаца вверх и к нирму постоянно с излаз было. Потому что и чбарасоп излаз был. Ну, толпик я вообще берем. Прям все зипсы, то что... Женщина, действительно, ты знаешь, что правильно делаешь. Зачем спорить? Вот у меня как-то пролетела ответка по поводу Хаска Царабаграта. Там показывают эту буддийскую чашу, эту Асамтаврулю, эту надпись. Я не стал так на это реагировать, понимаешь, ну, как бы, она все-таки женщина, это во-первых. Во-вторых, человек явно не понимает, что она говорит. Вот. Далекая от истории явно. Вот. Поэтому, конечно же, ко многим вещам просто с юмором нужно относиться, слушайте, просто сидеть с ними ругаться, зачем. Я поэтому, вы обратите внимание, вот лично я или всем говорю, зачем. Я вот сделал какой-то ролик, да, выложил, и все. А там что-то какие-то там видео не делают, какие-то там доспехи на меня надевают. Нет, это меня смешит на самом деле. Денис, Вот. Детский сад. вопрос такой, Денис, два вопроса. Вот насчет могилы Килишбея и Килишбея Хуцкус Турктула и Цаз Уртр Хабар Хадзюрек Рейдрома. Да. Потомки есть, прямые, да? Да, прямые есть потомки, да, есть. Слушай, Килишбей не в Лухмах похоронен случайно? Нет, Килишбей похоронен в Сухуми на набережной где-то. Ты продзымшады, слушай меня? Маган Рзымша, это сабре Сухум Кале, Абаш, что? Это все Абаш. Убрать их Джират Жук. Ну точно. Яри Хатугуна Хаз. Йо, Патухумта. А Патретов. Уинас другие там были, не с этим Шанай. Аха абри яри Хатугуна Хаз. Яри Патретов Нагубшва. Айлкарат Шгёб, Ярбен Типу. Избавился на всех людей от дзицот, на сабре Абаша, дзицот. Ярбен Типу Айлкарат Шгёб. Агей, Асланбей Килишбей поехал Цазвахи Цазвурт и Рыхицку Гихо Огир Друд, да? Килишбей и Хулцаз
Асланбей хылтыз. Асланбей хылтыз, Хаматбей чачбей хылтыз, убырдзебе джуистла доп, джакартла доп, Дубай доп, картпла юхоси хачалю. Хачалю зна фейсбук. Денис, карты дал. Личку на Техас университет. Денис, подскажи, а вот кто у нас похоронен в Лыхлах в храме? В Лыхлах храм нас похоронен, значит, Сафрибей Чачка. Это было давно, я еще был ребенком, но лет 15, может, мне было. Как раз скачки проходили. Я первый раз увидел, туристы какие-то были, могилу хотели увидеть. Там, получается, как в храм заходишь, он там внутри храма похоронен, как склеп или что, деревянная такая на весь пол. Да. Они ее так подняли, и там камень, надгробная плита на все На это. греческом языке надпись, да. Да, это правда. Когда первый А раз. цифры, да не сюда. Не сюда. Нам можно сказать, по этого Киришбе, тут люди после не Не интересуются. сожалею, абри карти озурга, обри дышпахзоко, уяцрен, дышпахзохара. Дерерганы ику или хагана ику дышпал вообще. Сас хин зят что создырым хагани куп хад год. Смысл гяртни сходзом его калпнсу. Я же билкал, конечно. Амл или хатана свой картхад не отаха ласылас на агет карпах то о. Арах дахил вообще. Да хе да анапсны. Молодец.